Всем привет, с вами Стив Про, и сегодня покажу мод, который добавляет разноцветные флаги в Minecraft Pocket Edition. Так, вот у меня стоят флаги. Да-да, это флаги. А то можно подумать, что стоит у меня шерсть. Сейчас вам это докажу. Вот у них есть перекладина. Давайте начнем рассматривать текстуры, как видите, как обычно, Майнкрафта. Так, это белый флаг. Да, это белый, это рыжий, фиолетовый, голубой. Желтый, зеленый, розовый, да, розовый, черный, серый, синий, фиолетовый, темно-синий, коричневый, зеленый и красный. Вот. Все. Ну да, на этом флаги закончились. Вот, кстати, у них вот такая перекладина. Как вы помните или видели, я раньше обозревал такой же подобный мод, только там флаги, к сожалению, двигались. Здесь они стоят на месте. Вот. Ну, мод доволен, выглядит качественно. Выполнен даже качественно. Ну, такой мод. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.